смотри, какая ночь, Ночь, и память нам не превозмочь. Пусть было все давно, как старое кино. ты вспомни, как же иногда Да, те беззаботные года. все было как в кино. Все было так давно. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море ласковой волной играло с луной. Здорово. Слева у нас Черное море, люди отдыхают, гуляют. Наша передача называется «Ветер странствий». Облака, горы, море, кипарисы, площадь свободы там. Вот обзорная такая экскурсия. Здорово. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море весело волной тебя накрыло с головой. Ночь о любви шептала мне, Мне и все казалось, как во сне. Все было так давно. все было как в кино. Жаль, не вернуть нам никогда Да, те беззаботные года. все было как в кино. Все было так давно. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море ласковой волной играло с луной. Здорово. Вот это колесо обозрения. Внизу видите уже маленькие люди. Город в разных горах, море, прекрасные гостевые дома здесь, столовые, здесь как в Советском Союзе, люди друг другу улыбаются, радуются, везде чистота. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море ласковой волной играло с луной. Здорово. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море весело волной тебя накрыло с головой. Спектис Аргунда, Сосновиева, Надежда Абаза. Улицы есть здесь. Там Гранд-отель Абхазия. Рядом Жемчужина, живая музыка, где отдыхает люди. Вот прекрасное море. Смотрите. Это Черное море. Уже синее. Называется черное, но оно синее, красивое. Люди строят, готовятся к сезону, ремонтируют свои дома отдыха, кафе. От Гагры едем на Пицунду, до Новый Афон, до Удаута, Пицунда, Новый
мегафон, дальше Сухуми, Мыша, Чамчири, Галы. Ты вспомни, как иногда Да, те беззаботные года, пусть было как в кино. пусть было так давно. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море ласковой волной играло с луной. Здорово. Неописуемая красота, называется, рай в раю. Это Абхазия. Вот такие кабинки у нас. Смотрите, чисто, аккуратно все. Вот и отслужились мы. Благодарю. Вот это колесо обозрения. Это Посейдон, греческий бог воды, моря. Здесь рядом кафе Посейдон есть. Это кафе «Жемчужина», где вчера отмечали 8 марта. Чайки летят над морем, летают. Мы «Жемчужину» вас приглашаем. Это уютное кафе, ресторан. Работает почти круглые сутки. Ах, как чудесно летом в Гаграх, где мы купались ночью храбро, и море весело волной тебя накрыло с головой. Ты посмотри, какая ночь, Ночь, и память нам не превозмочь, пусть было все давно. как старое кино. Мы дети твои, Абхазия, и этим уже горды. Мы братья и ты, это наша земля. Через 1000 лет обсны. Едиными, братья, останемся мы. На свете нет в мире врага. Мы любим весь свет, но все больше Абсны — это наша судьба. Мы дети твои, Абхазия, пусть явью станут твои сны. И когда повзрослеют потомки твои, они будут тебе верны. Мы дети твои, Абхазия, и этим уже горды. Мы братья и ты, это наша земля. Через 1000 лет Абсны.